Всем привет, ребята, с вами снова я, Кучарин, и сегодня со мной Русик. Поздоровайся. Всем привет. Он хочет спать. Время позднее. Так, сегодня я сделаю обзор на два механизма. Это будет... Что будет? Камин. Это будет камин, а второй механизм это будет мусорка. Первым я покажу, как сделать такой камин. Но, конечно, эти мыши мне не дадут его выключить. Или дадут? Нет, не дадут. Ну ладно, приступим сразу к тому, как его сделать. Для его крафта нам понадобится один раздатчик, любой блок, два липких поршня, один красный факел, три красные пыли, один рычаг и две зажигалки. Так, ну по сути он делается просто. Ставим два липких поршня, раздатчики, уйдите. Вот таким образом. Сюда мы поставим адский камень. На адский камень ставим два раздатчика. По этим раздатчикам с шифтом проводим редстоун. Так, и сюда ставим красный факел. Наш механизм готов. Осталось только его украсить и поставить рычаг. Так, блоки. Ну, что я парюсь? Дай блок. Так. Так, ну и еще заложим два огнива в раздатчике, чтобы работало. Все работало. Сюда. И сюда. Давай. Ты положился? Да. Так. Все работает. Теперь приступим к тому, как сделать мусорку. Например, у вас есть лишние ресурсы. Бросайте сюда их, нажимаете, я их криво бросил. Так. Нажимаете, и они убираются и сгорают. И больше их не будет. Так, для того, чтобы сделать мусорку, нам понадобится ведро лавы, раздатчик, липкий поршень. Потом нам понадобится компаратор, два повторителя, немного красной пыли и два красных факела. И опять же любой блок. Так, копаем вот такую ямку. 3 на 3 и вниз на 2. Потом сюда ставим, чтобы он смотрел... Сюда ставим раздатчик, чтобы этот раздатчик смотрел наверх. Потом сюда ставим два повторителя. Один повторитель с задержкой на 4, а второй на 1. Потом ставим компаратор. Так. От компаратора сюда пыль редстоуновскую, а от раздатчиков сюда. Сюда ставим любой блок и сюда красную пыль. Так, я возьму обратно свой красный факел. Так, вот сюда мы поставим липкий поршень. Тут у нас будет вот такая вот стенка. Сюда ставим красный факел. Погодите. Да, точно. Сюда ставим блок. Сюда ставим красный факел. Потом сюда ложим редстоун. Ставим еще. И сюда ставим красный факел. Так, я чуть-чуть неправильно поставил поршень. Поршень должен будет стоять вот таким образом. Так. Так. Сюда мы поставим рычаг. Оно откроется. И в выбрасыватель раздатчик положим ведро воды. Ой, какой воды? Лавы. Так, возьмем прутья и оградим. Так, закройся. А ты что сюда встал? Так, все, ограждаем. Теперь сбрасываем сюда все ненужные вещи. Так, есть еще что-нибудь? Ага.
Гори. Все. Пока, ребят. С вами был Кочарин и Русик. Никит, ой, Русик, попрощайся. Всем пока. Всем пока. Не забывайте подписываться на наши каналы и ставить лайки.